Привет, и сегодня мы будем чихать на игроков в Понитауне. Я его нашла. Ну что ж, чихаем. А печи? Что? Ничего. Пак, мне пора, надеюсь, больше не встретимся. Безумно можно быть первым. Итак, я его нашла, чихаем. Тык, что-то пишет. Ой, да пожалуйста, я еще раз чихнуть могу. Я знаю, понравились. Короче, смываемся. Я ее нашла. Тык, тык, тык. Ай, куда? Ребята, я ее догнала. Ну чихаем. Апчи. Вообще никакой реакции. А печи? Ну-ка. Апчи. Ну и? Апчи. Апчи. Аго, наконец-то она хоть отвернулась.